Я познакомился с ней, она уже была чемпионкой мира. Она уже достаточно такой э, серьезный спортсмен. И именно с серьезной целью. Именно действительно она собранная. Она может там и такая погулять, она любит очень сильно. Поразили мне ее глаза. Девочка видно очень, я не могу говорить, без слез. Она очень много пережила. И остаться доброй, настойчивой, это очень тяжело. Потерять маму в маленьком возрасте я вообще не представляю себе. Не могу ни отца обвинять. Просто она уже не чувствовала той любви вот, в новой семье, этой, которая ей была нужна, и она ушла из дома. И вот, вот это метарство ее привело к спорту. В спорт ее привело. И, ну, в общем, она сама всего добилась в жизни. У сім років Юля з родиною потрапила в автокатастрофу. Її мама та молодший брат загинули, а самій Юлі довелося ампутувати руку. Згодом у батька з'явилася нова сім'я та дитина. У 18 її взяли до паралімпійської збірної, а вже у 21 вона здобула свої перші срібні та бронзові медалі на Олімпіаді в Турині. Потім був Ванкувер і нові перемоги з гірськолижного спорту та біатлону. У 22 Юля вийшла заміж за колю. До зустрічі з Юлею в його житті також була аварія. Він втратив ногу. Особенно там под потреби покраїнськи, то конечно такому чоловіку буде ну, немножко не до понимання. Uh -huh. Не то, що там как-то вопрос в глазах почему там, то постоянно так. Ну, Ми вже как бы боремся, несем свой свой так сказать, крест, уже. Раз так случилось, ми уже друг друга поддерживаем. Uh -huh. И это, конечно, тоже сближает, я думаю. Чем так вот понять человека, которого все хорошо и которому что-то случилось такое в такой жизни, мне кажется, уже сложнее. Мы на соревнованиях познакомились. Договорились возле корпуса, столовой. Час. Никого нету. Второй. Волнение такое, Нет. Искал, искал, не нашел. Мы с ним встретились на соревнованиях, на море, как-то так все было. Уже показано мне знак. Коля с Юлей у них, можно сказать, одни интересы, то есть одни увлечения, поэтому можно сказать идеальная пара, как говорится. То есть все, что Юле нужно было, это именно такое, как Коля. А время расставаться уже понравились друг другу, все-таки и такие разные полностью люди и такие внутри чем-то похожие. Мы два года с ним встречались, жили, а потом только я согласилась выйти замуж. А в спорте да, нету личной жизни. Нет. А ты спортсмен, о, это же никакой личной жизни, я говорю, сто процентов. Время свободно очень мало. В За все олимпийский год дома с учетами переездов и подъездов 35 дней выпало в 2009 году. Нам побыть вместе. С 12 месяцев. Были, что два месяца не было в Украине. Потом приехали 28 декабря, они прилетели. 2 января вже на зборах писавця і все. І вона вже влетіла з тисавця в Олімпіади. Так мене була легкість, але таке було екстремальне перечуття. Я навіть ну, не знала. Також боролась до останнього дві секунди саньки. Я думаю, що це нормальний результат. Паралімпіада раз чотири роки. Ми до цього йшли. Все четыре года мы на это шли, поэтому какие тут уже расслабляться. <связывая> Протезы у нас на таком уровне, что неудобно настолько, что просто капец. Что... Просто насмотрелось, что вот есть люди, которые тоже чего-то там не хватает, вот части тела ему делают настолько удобно, хорошо, что он не чувствует себя там дискомфортно взять, да. Угу. А здесь уже в нашей стране делают такое, на тему сделали, только отстаньте. От Когда еще Коломее жила, то есть я потому и училась только до третьего класса, что, ну, как бы говорится, достали меня. Все мои одноклассники потом как дразнили, и мы с мамой решили просто на дом учителей нанимать, и я вот так вот на дому училась. Там, знаете, как больницы больнице вопрос ставится? Ну, рубаем по упор, ну, где, где можно завязать. Ну, а мама говорит, вы что, ну, то 21 век на дворе, может, что-нибудь, говорит, вот что, есть деньги. А до школы не училась, меня учил Коля по Киеву тут Корень это не самое. Неправильно. Не, да? правильно, но дело в том, что я просто вас сразу, Пока знаки не выучишь, руль не сядешь. И знаки все выучила, все, но как бы, если бы я училась, так то а учиться не могу быть. Дело в том, что меня не учат. Но у нас в стране такого нет, учились люди, которые типа, нету ручки там или там. А за границей это уже есть, а у нас еще пока нет. Вот до аварии я смеялся над всеми подряд. Абсолютно. Высмеивал. А сейчас я только смеюсь сам, сам над собой, над, над своими какими-то неудачами. Я могу высмеять их красиво очень. Он сам хотел бы тоже тренироваться и, и реализовать себя, можно сказать, в спорте. А так он может чувствовать какое-то себе там ущемление, что я вот там спортсменка, все успешная. А может он тоже мог бы там и себя вот все-таки раскрыть, это же очень много значит. Построить дом хороший, чтобы все дети были вместе. Дети у меня очень дружные. Я их всегда учила. Семья – это семья. Все остальное потом. И нет у меня такого, чтобы кто-то кому-то завидовал. У кого-то больше, у кого-то меньше. У каждого своя дорожка, свой путь. Я говорю, у вас могут быть разные, у них трое и все разные. Хотя разница у меня очень маленькая. Коле 30 лет, старшему 32 года, младшему 26 лет. Они друг за дружкой ходили, друг у друга учились. Дети абсолютно разные. Э, мамы у меня нету, поэтому мне будет очень сложно с ребеночком. У меня есть большой ребенок, Коля. Ну, чуть-чуть придется подождать еще. Я буду после Сочи уже. Тогда уже я сто процентов займусь декретом. Спорт любит полностью отдачу. Вот. И спортсмены, конечно, которые ходят в декреты, успевают, это все прекрасно, но у них поддержка очень большая. Хочу, чтобы у нас появились уже внуки маленькие. говорю, пока я еще в состоянии вам помочь. Так я говорю, подсмотрю, вам помогу. Ну, пока решают. Вот. Поля очень ревнив. я ревнивый. ревнивый. Я не ревнивый. Я да, Это да, да. неправда. Ревность злое и дурное чувство, оно не нужно. Я учу ее так вот, она очень общительная, она знакомится со всеми, цепляется ко всем абсолютно, беседует. Я просто учу ее осторожности вот в таких, знаете, отношения просто вот она, вот познакомился, пристал, вот не отпускал меня дядька, вот Дала ему телефон. Я говорю, зачем ты давала телефон? Ну, чтобы он отпустил. Я говорю, ты же не могла ему 0,2 дать телефон? Нет, вот почему то дала свой телефон? Вот растерялась. Ну, для чего? А он потом тебе позвонит. ну, я сейчас, уже так не дает. А сейчас, вы видите, что? уже она не дает так. телефон. Уже не знакомится. Он было. всегда, да, всегда там стоял. Он там никогда в, жизнь Все в, жизнь в жизни не стоял. Да, да. Такой музык, ты его хотела он там не встал. Да, Коля, он такой умный. То есть, ну, видно как он относится к Юле, что довольно-таки хорошо. Моему сыну было то такая нужна девочка. <свят> он такой весельчак у нас. Угу. Поэтому, а ему нужна такая девочка, вот у -у -у. как Юля. Да. Отношения у Коли ко всех довольно-таки нормальные, то есть с ним приятно общаться, то есть такой веселый поддерживающий компанию человек. Если вы спросите, боюсь ли я ее потерять, да, я боюсь потерять, потому что это моя жизнь. У меня никогда не было таких отношений классных, и вообще у меня не было такого ничего, и подобного человека рядом, который бы меня понимал. Самое главное, оказывается, что тебя понимает иногда. И Юля вот умеет понимать, и все. Вот это самое основное. Hope you come see me soon. Cause I don't wanna go.